Для особо верных поклонников, которые так знают репертуар наизусть, я исполню импровизацию. Вчера, едучи на футбольный матч, сочинил эту песню. Я буду петь акапелла, мне планировать не нужно. Вот. Сейчас, мелодии тут нет, но я ее попытаюсь найти. Беленькая девочка грустно ковырялась. Грустно ковырялась вилкой в фуагре, а любовь у девочки нынче потерялась, взяла и потерялась сегодня на заре. Беленькая девочка, как и все, шалила, как и все шалила с 14 лет, а потом киргизского парня полюбила, ходила с ним на танцы, делала омлет. Но пришли однажды лютые скинхеды, носатые хачи, и сказали парню: навостри, брат, кеды, шпацирен аус Москал до самой Урумчи. Ты, пацан киргизский, не лапай наших девок, белых русских девок нам мало и самим. Зря мы, что ли, Ванек с улиц разгоняли, всех загнали в офисы, терим-перим-перим. А пацан киргизский скинхедов не послушал, и когда от девочки утром выходил, получил он от скина электродом в уши, а скинхеда лютого звали Автандил. Вот сидит девчонка, сидит и ковыряется, сидит, ковыряется вилкой в фуагре. Первая любовь, друзья, нет, не повторяется. Убили ее мальчика скинхеды на заре.